Театрального колективу Джерельце загальносвітньої школи номер 1 керівник Олена Григорівна Дерій, російська народна казка, летючий корабель. верю, только ты потом. девочку. а у соседей займут. У них займу, а тебе отдам. Это да. А Отдадут. Не знаю. Стыдно спрашивать. Вот да! У меня не стыдно, а у соседей стыдно. Ну, ты же свой, а не соседи. Справа что у меня денег нет войной пойдут. Ну, ты это, царь батюшка, ну ты это, ну не плачь. А как не плакать-то, если никто ничего делать не хочет. Я им говорю, я царь, вы меня любить и ублажать должны. они говорят, мы тебя любим, а ублажать за дар не получается. Ну, ты это, царь батюшка, ну не плачь, а то холопы увидят. Ты лицо потеряешь. Скажут, сладкий царь. Поберегись и Поберегись. Да знаю я, что при холопах нужно вести себя по-царски. Благородно. А как благородно, если за все платить надо по-царски? А денег нет. Вот, вот, какой-то печник тот за каждую трубу денег требует. Но скоро зима, а труб во дворце, ой-ой-ой, сколько. Ну дай денег, полка, я тебе все верну, все. Ну да, дай мне тебе денег. Только ты где возьмешь? А у соседа дочка на выдание. И царство у него побогаче нашего. И моря бескрайние, и поля широкие, и стада тучные. Ну, не то, что как у нас не хуже на это лезвие которая всякой нечистью кишит. Это да. Только вот что. Ты-то здесь при чем? Никак в толк не возьму. Так я женюсь на ней. За неприданного пол царства, как положено, дадут. Ты женишься? Я. На что? Ты? Я? На что так удивляешься? Я еще очень даже по <свят> Ты уж прости меня, царь батюшка. Я, конечно, всего лишь воевод. Но скажу тебе, по-нашему, по-стариковски. Ты, конечно, еще у Гого. Но в твои годы уже не женятся. Особенно, если деньги. Ты думаешь? Конечно, царь Тебе уже поздно. У тебя же уже самого взрослая. Кто? Забава? Да нет. Да она еще ребенок. Вот если ее замуж выдать. Кого? Забаву? Да ты о чем? И еще в куклы играть? Хотя, а сколько ей лет-то? А что? Выдать ее замуж за человека с деньгами. Да, интересная мысль. Долги не надо, и проблемы все решатся. Подожди, полка, ты куда? Забава, эти свистульку принес, смотри, как ходит. Ой, Ванечка, прям как соловей в лесу. Нравится? Ты где взял такую? Сам сделал. Сам? Я а сам, Молодец. я все сам делаю. Забава, Забава, ты где? Ой, ой, Ванечка, Ванечка, прячься, батюшка идет. Забава, что ты делаешь? Я герань поливаю. Так, это не царское, это дело. Вот что, мне тут сообщили, тебе скоро А ты что, батюшка, сам-то не помнишь? Эх, батюшка, совсем со своими царскими делами замучился. Даже не помнишь, что у родной дочери завтра именины. Ну, знаешь, государство это ведь все го-го. Ну да. Это я тебе скажу, ух. Ну конечно. Себя потеряешь. Угу. А как бы Никогда <свят> опять найдешь своих вдовых царей. Она приглашаешь принцев заморских, заставишь ухаживать за ними, улыбаться им. Забава, да ты пойми, это же политика. А политика для царей это как лекарство для больного. Невкусно, противно, а перетерпишь немного, удержишь себе и все. Ну, конечно. Ты лучший царь, все тебя уважают, деньги дают взаймы. Вот, поняла? Ну, ладно, говори, о чем мечтаешь? Какой подарок тебе? Делать? А не рассердишься? Да нет, что Ну, смотри, ты обещал. Послушай, мне завтра 20 лет, я уже совсем взрослая, да, батюшка? Да, и поэтому... Я нет, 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 сначала ну, я. Ладно, ну, вот, послушай, Позволь мне хотя бы изредка выходить в город одной. Как одной? Почему? Ну, почему? Ну, я знаю, что я обещал не сердиться, но ты должна понимать, что если ты пойдешь в город одна, то тебя могут обидеть. Кто охраны? Ко мне никто не подходит. Семья боятся. Ну и вообще, даже поговорить не с кем. За охраны могут ходить только простые крестьянки. Их вообще никто не обижает. А я переоделась в крестьянское платье. И меня вообще никто не узнает. Как прекрасно быть крестьянкой на свете. Как прекрасно на природе все любить. Каждый вечер песни петь и до рассвета, до рассвета мне с любимым говорить. Так вот ты о чем ну, мечтаешь. Нет! Нет, нет, еще раз нет. Сколько раз я должен тебе повторять? Ты царская дочь, будущая царица. И вести себя надо, как подымает царя. Все, хватит, хватит. Тысячу раз слышала. Ты должна быть чиста и невинна в поступках, потому что царица у всех на виду. Тебе предстоит выучить разные науки, потому что тебе предстоит управлять государством. Да, и тысячу раз да. В первую очередь ты должна заботиться о государстве и выходить замуж как надо государству. Ну, батюшка! Ой, забавно, не плачь. А выходи! Я тоже должна за государство! Или можно еще и за суженого? Эх, забава, не говори про любовь. Любовь это не для нас. Мы цели только по расчету жениться должны. Но я не хочу по расчету. Я по любви, хочу. Ну что же, можно и по любви, только с расчетом. Слабу. Смотри, я если не мы не сейчас с тобой хорошую партию не сделаем, у нас революция будет, а это всегда плохо. Ну, а что же я должна что? делать? Фу. А ты полюби Балкана. Как Балкана? Фу, почему Балкана? Как это почему? Он знаешь какой? Богатый. А ты его полюбишь и все. Нет, не полюблю. Забава, да ты пойми. Ничего не говори, все равно не пойду за него замуж. Забава, не нервируй меня. Я сказал, пойдешь за Балкана. А я сказала, не пойду. Я сказал, значит, пойдешь. Я царь. Я царская дочь. И вообще, я сама себе жениха выбирать буду. А да. кто? Да. Ну хорошо. Ну хорошо. Только теперь ты отсюда ну, и не пойду. Стража, слушай приказ. Пока царевна не выберет себе жениха, никого не пускать не светится! Да. И ей отсюда выходить только с моего разрешения. Что? Все, такова моя воля. Ну вот, накануне дня рождения посадили под замок. Да чего же? Мы несчастные царевны, нам законом запрещают любить царских землях. Уж такого порядок требует по расчету. Надо Замуж выходить. А я не хочу, не хочу по расчет, а я по любви, по любви хочу. Ваш Запалушка, Лучше и тебе веселее станет. А что случилось? Ой, Ванечка, не спрашивай. Ты же сам слышал, что батюшка сказал. Никто ко мне войти не может, пока я никого себе не выберу. Ну, а я выбирать буду? Но если никого видеть, то не могу. Ну, а меня? Вот же я. И тебе, Ванечка, уходить надо. А то батюшка увидит, он ведь тебя казнит. Как же мне тебе помочь? Да никак, Ванечка, мне помочь нельзя. За дверью стража, в окно не выскочишь, высоко очень. Забава! Забава, встречай! Ой, Ваня, Ваня, прячься, Ванечка, батюшка идет! Забава, встречай, встречай своего жениха. Прими, Забава, от меня дорогой подарочек. Что это такое? Ой, ты да, знаешь что, это такая интересная вещь, это средняя копилка. Зачем мне свинья, копилка? Как зачем? Деньги хранить будешь. Вот смотри, там есть ключик, он будет только у тебя. Тебе кто-нибудь денежку даст, а ты их раз и в копилку и все, и не достать. А потом, когда никого не будет, ты ключиком раз, хвостик отвалился, и вот они денежки. Смешно, да? Не надо мне ничего. Прими забава. Я ведь от душу. Забава, не нервируй меня. Прими. Нет, я не стала его женой станешь его женой? Нет, не стану! Да что ж ты делаешь? Это ж свадебный подарок. Не надо мне таких подарков. А чего же ты хочешь? Скажи. Чего хочу? А хочу корабль. Построй мне корабль, полкан. Зачем тебе корабль забавно? Ну как зачем? Чтобы плыть от вас куда подальше, чтобы глаза мои вас не видели. А как же ты уплывешь, если у нас в стране моря нет? Ну и что? А хочу корабль. Вот кто построит мне корабль, за того замуж и пойду. Ну что, построишь? Куплю. Только как его по во дворец притащить? А ты сделай его летучим. Как? Это? Забава, ну ты это что, попроще? Нет! Больше? Такова моя воля. Вот кто построит мне корабль, за того замуж и пойду. И вообще, уйдите с глаз моих долой, чтоб я вас не видела. Ваня! Ванечка! Ты еще тут или уже ушел? Я еще ушел, только недалеко. Вот ты смеешься, а мне не до смеха. Я не смеюсь. Я думаю, как твою просьбу выполнить. И что, сможешь корабль построить? Ну, корабль построить пара пустяков. По а чтобы улетать летать него, тут помозговать да нужно. Да мозгу, не мозгу, все равно ничего не придумаешь. Такого уж на свете не слыхан. Ну, Теперь-то уж точно весь свой век светелки провести придет. не горюй за бабушку. Если огонь пищи развести, дым в путь укажет. Ой, как тепло с тобой варить. Почему-то. Нравишься ты мне. Человек я простой. И скажу, не на да я, что такой красоты не видал, отродясь. А Скажи, а не испугаешься? А ты что, такой страшный? Да нет, не страшный, а противный какой-то. Сколести, как лягушка. Вот, смотри. Я водяной. Я водяной. Поговорим, <свист> то самое, на... А то мои подружки. Пиляшки. Да лягушки. Вот, какая гадость. Я в я водяной. Никто не водится со мной. Внутри меня водится. Ну, чё с таким водится? Эх, жизнь моя жизнь. Да ну ее полот. Живу я как. Ага. А мне летать! А мне летать! А мне летать! Охота! Ну ты молодец! Ты что, действительно хочешь полетать? Недавина Мазоля на а политику! Лучше расскажи, что в мире творится. А да тебе зачем? Скучно, понимаешь? За последние 50 лет ни одной живой души. Слушай, давай попробуем! Ну что? Помогать-то того. Только понимаешь, у меня времени вопрос. А куда ты спешишь? Ну, понимаешь, что это надо построить. А то на моей невесте палка отразится. Ух ты, как интересно, у тебя что, невеста есть? Есть. Царская дочь. Ух ты, ты, крестьянин, а невеста у тебя царская дочь. Вот это да. Да сам знаю, что смешно. Ну, такая беда случилась. Влюбился я. Ты влюбился? Ух ты, вот это жизнь, ну-ну. А да что? За него полкам посватался, хочет царем стать. Ах, подлец, на твоей невесте жениться хочет. Ну, дальше. Ну, царь батюшка закрылась ветлицей и никого к ней не пускает. Ну, дальше, дальше. А все уже, нужно корабль построить и украсть забаву. Украсть? Вот это да. И что, построишь корабль? Ну, корабль построить пара пустяков. Вот, поможешь них, добраться, выйдешь. А ты что, летучий корабль вот этим вот топориком забрался? Ну да, а что? Да нет, ничего. Завидую я тебе. Все у тебя есть. И любовь, и совет. Живешь полной жизнью. А вот с кораблем булькнулся. Это как? Почему? Да ведь летучий корабль можно только летучим инструментом построить. Да? Да, а ты как думал? Вот тебе да. раз. Где же его достать? Где-где? У меня. Только мне тебе его не надо. Что так, жадный, что ли? Да нет, не жадный. Вот сам смотри. Построишь ты корабль и улетишь. А я, я один здесь сиди и тебе завидую, как ты в облаках повинь будешь. А я, я тоже хочу полетать, тоже хочу увидеть, какая она, земля с высоты. Ты серьезно? Конечно, серьезно, все летают, все. Сестренки летают, ты полетишь, а я, я один здесь сиди и тебе завидую. ко мне ведь никто в гости не заходит, потому что мне рассказать нечего. Скучно со мной. Ну ты чего? Ну ладно, давай так договоримся. Ты мне даешь инструмент, я тебя в полет возьму. Хм, правда? Не обманешь? Вот тебе... Стой, подожди, ты что делаешь? Что? Я же не чистая сила, перекрестишься, и нет меня. Ну что за народ? Сами помочь просят и сами же креститься собираются. Ну, прости, я не подумал. И не подумал, плохо. Надо думать, когда сами разговаривают. Ладно, держи чемоданчик. Только открой его на том берегу. Да смотри аккуратнее, он тоже летучий. Главное, удержи инструмент руками. А там он все сам делает. И не крестись, я тебя умоляю. И рассчитать не удастся. Только хребень поломала. Эх, ладно. Ах, бабулечка-красатуречка. Ты ягулечка-лопатуречка. Ну так, ничего. живенка в общем. Хорошая, хорошая. Да плохо, деда. Никто замуж не берет девушку за это. Вот, в общем. Ну, я готова приемов степи. Одно плохо. Угостить бы их чем-то. Особенно. А чем? Ну где эта малая? Никто ничего делать не хочет. Один только гугает, другая еще нашпленает да, где-то. шарит попадать некому. Ну что за жизнь? Что собственный юбилей? Сама же тебя не подправляется. А ну, иди, иди вперед. Ну я тебя прошу. Я же за тебя на именины опоздал. О, о, идет, наконец-то идет. ночь? Не знаю. За вторым обрагом? Воздух плохой, полотный, Не отравимся? Не знаю. Да нет, но если воздух плохой, то просто перей жесткий будет. А что он молчит? Так я ж ему рот заклеила, чтоб не верещал. Э, голова, отклеивай быстрее, пусть выговорится, а то печень его расползется от избытка слов. О, говори, ну и я тебе. Говори, ты что на праздник испортить хочешь? Что говори? Что хочешь, только побольше. Тебя тут два то. Иваном кричут. Иваном это хорошо. Да, Иваш хорошее С таким-то именем очень вкусное жаркое получается. Вы что, меня съесть решили? Конечно. Но если ты будешь молчать, то печень у тебя невкусная будет. А я ее так люблю. Понимаете, девчонки, говорит-то я Что-нибудь руками сделать, это пожалуйста. А говорить, извините. Эх, жалко, придется без паштета юбилей праздновать. Как он нас назвал? Как? Девчонками. Вот как? издевается? Над тобой издевается. А я еще очень очень Ну, вы что? Ну, не сорь. Сейчас я все охотно. Ты мне новую субботу -то сотворить, тогда я все смогу. Сейчас, новую, ты это я, я не умею управлять, это я. Стоп! Где жаркое? Какое жаркое? Ну, этот, ну тропинка, ну, как его, Ванька. А, Спешал, и этот сбежал. Чего с нам не везет Ловишь их, ловишь, они все в лес-то смотрят. Иди, снова лови, может еще догонишь, неумеха. Fair он полетит-то? Это же корабль. Да. А не Да, да нет. Да он же дерево. И то верно. Да и нам куда на нем плыть-то? Да. Теперь правильно. Теперь я царь. Забава! Забава! Иди сюда! Ну что вам опять надо так? Забава. Я выполнил твое обещание. Теперь я шаг. Ты что, сам построил такой корабль? Сам, конечно, сам. Я не верю, что ты сам построил такой красивый корабль. Какая разница, веришь ты мне или нет? Все равно ты будешь моей женой. Что он такое говорит, батюшка? Ну, понимаешь, забава. Я ему много денег должен. И, в общем, теперь так это что? Я теперь не царевна? Будешь моей женой, будешь царевной. Соглашайся, Забава, соглашайся. А то ведь выгонит из дворца. Куда пойдем? Ну, раз я теперь не царевна, тогда буду я крестьянкой. А цари на крестьянках не женятся.